Встретил на раздевалке Слайса Илью Куликова. Обижает девушек. 6-1-2. 74-я победа подряд в челленджере. Короче, ждите все в туре в следующем году, да? Ну, пойдешь в тур или нет? Ну, уже хочется сейчас еще попробовать. А сколько, правда, у тебя? Ну, сейчас у меня, по-моему, 28. А ты сколько занимаешься? Ну, 3 года в группе. И все? И так насколько уверен? Короче, вот Илья Куликов, запомните это имя. Гроза всех.